После этого твой бывший точно пожалеет, что ушел. Сгенерируй дизайн интерьера для бывшего. Конечно, я бы сделал интерьер с кирпичными стенами, которые создадут атмосферу словно в тюрьме. Добавим холодные, скользкие мраморные полы, на которых очень легко поскользнуться. И, конечно, сделаем низкий потолок с многоуровневой подсветкой, чтобы казалось, что воздуха совсем мало. Такой дизайн точно произведет впечатление. Кайф, ты собрал все антитренды. А что сейчас в тренде, смотри в описании.